Oke. Bolong belum ya? Kita lanjut lagi, guys. Ini atomic kita tamatin coba. Oke. Kita save dulu ya. Oke, kita lanjut lagi, guys. Mau mencari sisa ya. Sekarang sisa tangan kalau nggak salah. Kita turun dulu ke lantai 2. Oh, ada ini. Habis ya. Kita ke... ke depan aja langsung. Waduh, ada robot gila lagi, anjir. Lewat sini coba. Arm left, oke. Okay. Давай точнее, а? Тангон Кирия. Это ужасно! Она в чём-то... тёплом! О, мамочки! Это красный пример! Гадость! И что это значит? Простите, дорогой товарищ! Это все данные, которые... доступны! Надеюсь, я вам помогла! Угу, очень! Hati, soalnya dia kalau ada kesisa bangkitkan ini manusia-manusia ini jadi monster. Oh, ada tempat ngesip lagi di situ rupanya. Bentar, ternyata banyak tempat ngesip, cuy. Biomaterial. Ya udah, kita nge-save dulu di sini. Seminyep, seminyep. Astaga, susahnya mati, anjir. Apa kita butuh upgrade kapak dulu mungkin ya? Upgrade kapak kayaknya dulu, cuy. Oh, salah. Upgrade Charles lagi tadi udah, cuy. Shocknya itu nggak nge-upgrade memang. Ini. Майор, оружие или... Oh, kita ganti aja kalau gitu.
Apa lebih sangar kah? Sepertinya sih lebih sangar yang ini. Oke. Gak tahu juga apa lebih sangar apa tidak ya. Выберите желаемое действие. Kita lihat dulu ya, apa kapak. Yang kapak baru dibikin. Damage-nya 3. Yang ini damage-nya 4. Anjir. Emang agak lambat. Balik lagi lah kapak kita. Авторизация. Майор Петри Нечаев. Upgrade dulu kapak kita. Kemarin crushing baunya harusnya kemarin ada ya. Oke. Di sini ada robot banyak. Buset, robot semua anjir. What? Ya udahlah ya. Mau nggak mau kita harus masuk ke sana. Oke, kita naik. Замок. Почему я не удивлен? Yo, keren. Oke. Kita diserang monster. Kita ke bawah ya. Ah, ini kok kita disuruh nge-save ini. Gak bener nih, gak bener. Apa kita kasih jalan dulu yang ini? Жизнь этого кита перенесена в полимерную форму благодаря таланту советских ученых. Мимикрическая адаптация полимеров стала возможной только благодаря этим невероятным животным. Теперь полимеры могут... Окей. Sepertinya musuhnya banyak dalam. Petantang petenteng aja kita masuk. Благодаря таланту советских ученых. Это еще что за дрянь в колбах? Осторожно, это изделие плющ, оно крайне опасно. Я уже видел эту дрянь раньше. И оторванная рука, конечно же, находится именно у него. Почему она просто не может лежать день? О, монстр. Монстр как гений. Aduh, kena. Mati anjir. Pakai senjata tadi harusnya. Jangan nem pakai itu soalnya apa namanya? Pakai kapak tadi, aduh. Dulu anjir. Soalnya kita nggak punya peralatan lengkap nih. Kapak dulu lah, kapak dulu. Это еще что за дрянь в колбах? Осторожно, это изделие плющ. Оно крайне опасно. Я уже видел эту дрянь раньше. И оторванная рука, конечно же, находится именно у него. Почему она просто не может лежать где-нибудь в углу?
Ya salam, pistol nggak ada. Aduh, gini lagi. Makin aja anjir. Anjar dah. Si kampret lah. Kapak, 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 kapak. Come on. Kena dong. Bodoh banget sebenarnya pakai kapak gue ini cuy. Jangan sampai lolos. Pakin aja deh. Gila. Другой такой же уродец не вылезет. Согласно моим данным. Бунуя пакай капак. Oh, di tangannya ini. Oh, di dalam badannya ini. Kita balik ke sana ya. Kita save dulu mungkin ya. Вы проникли внутрь ВДНХ, товарищ майор? Государственная комиссия на подлете. Я внутри. Ищу способ запустить режим учения. Выполнение задания осложнено обилием противников. Еще вопросы. Ищите способ быстрее. Не подведите академика Сеченова во второй раз. Я салам. Салам, jalan kita. Tapi banyak makanan tuh kalau robot. Robotnya canggih, mati juga kita. Oke, kita pancing satu-satu aja dulu. Kalau rame-rame nggak bisa kita cek. Petantang petenteng nyerang robot kita. Eh.
Сильный, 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 сильный. Сильный, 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 сильный. Gila, gak tau nyawa habis cuy. Hanya demi bangke-bangke robot gini. Ngapain kita mau ngabisin ini ya? Kita save dulu, kita save dulu. Kalau mati kan lumayan ya, dapat 4 robot kita. Oi. Wah. Oke. Bodohnya kita. Почему никто не работает? Kena, kena sepak kita anjir. Die, die. Oke, kita banyak dapat part ini. Hey. Ya salam, ketutup anjing. Janganlah. Mati kita cek. Ngelaser dia ya. Oke, dua lagi robot. Bener-bener gak ada kerjaan, anjir. Mancing aja dia kesini. Wah, dua-dua kesini. Bodohnya kita. Waduh, dia ngelaser. Gak usah sok-sokan. Udah ya? Mana yang tadi ya? Ya partnya rugi dong. Oh ini masih ada. Oke, kita cek dulu ruangan sini. Ternyata ruangan sini gak ada isinya nih. Oh ada. Banyak part rupanya. Sini ada nggak? Nggak ada. Ini cuman pintu. Ya ampun. Oke, okay, pas.
Ruangan sana aja sih. Ruangan yang dikunci, ya kan? Ini juga ruangan yang dikunci. Oh, beda nih. Oke. Gampang. Так что там с настоящими бета-коннекторами было не так? Так как коллектив изначально планировался без каких-либо особых полномочий, то все в нем должны были быть равны. Это мы уже обсуждали. Зачем тогда вообще понадобились бета-коннекторы? Чтобы уберечь коллектив от непредвиденных угроз со стороны тех, кто может пожелать починить его себе. Это же невозможно. В коллективе все равны. А чем альфа-коннектор? Именно. Например, группа злоумышленников или некая позиция среди равных могла бы попытаться захватить альфа-коннектор. Это могло бы привести к человеческим жертвам, что неприемлемо. И как бета-коннекторы могли спасти положение? Бета-коннекторы не давали своим носителям никаких особенных полномочий, но они представляли возможность присутствовать в коллективе, не являясь его частью. То есть полную автономность при сохранении доступа в общую информационную сеть. Ну и зачем? Это же как то, что у нас есть сейчас. Вы смотрите на ситуацию с позиции людей. А с позиции кого мне еще? А, черт. Шеф хотел надеть кольца на робота, чтобы они не подчинялись никому. Ведь в коллективе люди будут властвовать над машиной. Совершенно верно. Первоначально академик Сеченов планировал поручить охрану альфа-коннектора своим близняшкам. Они преданы ему лично. Находясь в коллективе, он мог управлять ими из любой точки земного шара. При этом никто другой не просто не смог бы отдавать им команды, но даже не знал бы, где именно они находятся и что они вообще существуют. Постой, Храс. Но, может, я чего-то не понимаю? Моя лая. Можно запустить коллектив равным для всех, а потом просто уничтожить этот самый альфа-коннектор. Можно. Вот только у меня встречный вопрос. Кто же решится на такое? Академик Сеченов. Вы в этом уверены, товарищ майор? Ну, да, наверное. Да. Kita turun. Ini yang kedua terakhir. Mudah-mudahan gak ada halangan lagi, cuy. Левая рука. Давай восстанавливай. Satu tangan lagi, anjir. Вы делаете меня лучше, товарищ. Комрейд. Ngeselin aja. Oh, lewat sini nih. Apa lewat sini kah? Oh, enggak nih kayak jauh. Naik dulu kayaknya kita ya. Kita butuh naik ke lantai 2. Atau ke sini? Oh, di atas. Lantai 2 naik ini. Komret. Oh, ini belum bisa dibuka. Oh, yang ini yang banyak robotnya nih, cuy. Mau nggak mau dikerja dong. Salah lagi. Aduh, salah nada nih. Ulang. Oke. Okay. Ya, 2 anjir. Dang. Oke. Okay. Udah sarang robot. Banyaknya robot. Да уж, тут действительно есть очень большой объект. И много, сука, моих.
Ладно, трус. Oke. Kita umpan lagi ya. Nih, ada satu lagi di sini. Buka, buka, buka. Eh, si goblok enggak mau kebuka, Dok. Pintu gimana, Cok? Kok ngunci kalian? Jahatnya. Nggak ada sensor di atas kan. Oh, dua, tiga robot lagi. Ajar aja lah. Mana lagi ya? Ya udahlah ya. Nyawa memang banyak habis. Oke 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 oke. Sabar, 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 sabar ya. Lihat dulu. Aman. Oke, kita ke sini. Это что, детская игрушка? Это логический ключ. Интересная забава. Для чего она? Судя по всему, для запуска некоего процесса. Гимана? Окей. Твою мать, Храс, это вот этот процесс я только что запустил. Ой, чатинг монстр. Ты что делаешь, твою душу? Окей. О, кита дикасih. Kirain diserang. Окей, ini tangan terakhir ya. Сучонок железный напугал до нервных колик. Это было близко. Ну наконец, все запчасти собраны. Ya ampun. Memang goblok. Kenapa bisa gini sih, anjir? Kabur, kabur, kabur. Astaga, robot bangke. Kok bisa kita kekunci di sini, Cok? Astaga, kira udah mati dia. Nggak wajar nih, nggak wajar nih, anjir.
Kok bisa gini? Sama sekali gak ada jalan keluar. Tai. Kita serang robot dong. Kok pintunya dikunci ya? Aduh. Edan. Keren bakalan selesai anjir. Kekunci kita. Jahat banget. Oh, baru kebuka sekarang. Bener-bener gak biasa dong. Semakin kesini semakin sulit. Habiskah? Gak fokus lagi nih nyari-nyariin anjir. Kok sedikit? Perasaan tadi banyak robot bunuhin kita. Di sana, di sana, di sana. Kepisah-pisah nih rangkanya. Kosong semua. Malah kekunci sama robot. Udahlah. Itu aja. Cukuplah. Крас. То есть после того, как Дмитрий Сергеевич создал новый гамма-коннектор, он уничтожил старый бэк. Формально было именно так. Но на самом деле была уничтожена только технология производства бета-коннектора. Экспериментальную пару колец... Вот это робот гений, анжир. Зачем так сложно? Мне не хотелось уничтожать планету на подвигах. Академик Сечнев просто оставил экспериментальные образцы и находился. И где они сейчас? Хранились в одной из лабораторий научного центра Сечнева здесь. Но предприятие номер 3826. Разумеется, подвигаться стоит ремонт. Сначала устроили, но кажется, куда-то... Кажется. Вы же видите, что происходит. Вот, возможно, кольца так лежат на каком-нибудь лабораторном стенде. Если его не разгромили, после запуска коллектива не будет не нужно. Дмитрий Сергеевич и его гениальная когорта решат все проблемы и без такой. Полностью с вами. Да. Вожарный робот пора keluar semua. Астага, робот гила datang lagi. Так, правая рука есть. Спасибо, дорогой товарищ! Все части робота установлены. Что дальше? Процедура саморемонта завершена. Я готова к работе, дорогой товарищ. Позвольте нам образовать пусковую пару. Первая часть пускового кода сгенерирована. Запрашиваю подтверждение идентичности. Первая часть пускового кода сгенерирована. Идентичность кода подтверждается.
Произведена смена режима комплекса. Новый режим – боевые учения. Кажется, успели. Спасибо, девушки. Спасибо вам, дорогой товарищ. Да, малопасука на танго. Товарищ Молотов, я прошу, здесь небезопасно. То есть все-таки небезопасно, а говорили, что все в порядке. Имела место небольшая нештатная ситуация, но майор Нечаев, прошу прощения, агент Петри уже совсем справился. Чем именно он справился? Вот все коридоры залиты кровью. Это не кровь, это краска. Окей. Товарищ Сеченов, вы затеяли опасную Сеченов. Игру. Здравствуйте, товарищ Молотов. Я вас не понимаю. Комрад Молотов. Сеченов. Ваш локальный технический сбой оказался глобальным. Окей. Роботы в боевом режиме. Массовые человеческие жертвы. Мне продолжать? Сама ты не Молотов. Пожалуйста. И прежде всего я хочу знать, откуда у вас такая информация? От Виктора Васильевича Петрова, вашего инженера, выдающегося робототехника и заслуженного гражданина СССР. В прошлом. А теперь он заключенный номер 230385. Этапированный на принудительные работы в комплекс Вавилов. По вашему приказу. Окей. Вы нарушаете законы СССР. В должности министра промышленности. Вы знаете, чем это грозит. Постановление генерального прокурора. Предстоящий запуск глобальной нейросети коллектив отменяется. О, программа манекенсальная. А вас ждет полномасштабное служебное расследование. Теперь вам все ясно, товарищ Сеченов. Товарищ Молотов, могу я просить вас о личном разговоре наедине? In private, не могу вам private, не дорого. Вы думаете, за что-нибудь изменит? Хорошо, я жду вас здесь через 15 минут. Встретьте меня на посадочной площадке. Майкл. Всю секунду. Прошу прощения. Идите, идите. А вы, майор, что, не побежите встречать своего хозяина? Он как Штокхаузен торопится. Что-то не так, майор? Майор, я задал вам вопрос. Запритесь здесь. Что происходит? Запритесь здесь, я сказал. Окей. Sepertinya dia ambil alih ini. Agen Petri dia ambil alih ya. Lah. Kita langsung nomor di sini. Come to me. Kemana kita? Mana sih nggak dapat ya? Ah, tai lah. Kita bisa jalan di atas air. Wow, cool. Wake up, my love. Siapa yang ngomong? Ya bukan ke sana ya.
Окей. Патрис, сынок, ты жив? You're alive. Кажется, да. Дмитрий Сергеевич. Oh, did that happen? Следственная комиссия погибла. Тут тело товарища Молотова. Что с остальными? Сколько людей его сопровождало? Десятка-полтора? Может, кто-то спас. Робот промбонили, деньги банки. А что здесь? Как это случилось? Я ничего не помню. Сюда прорвались роботы. Тебе повезло уцелеть. Кита я могу конечно огонь Петри и не. Членников комиссии здесь никто не видел. Кандаликан. Прискорбно, но это ничего не меняет. Коллектив должен быть запущен. Совершенно с вами согласен. Но что делать с мертвым членом Политбюро? Выбора у нас немного. Правая, займись. А вы отправляйтесь в радиоцентр и убедитесь, что оборудование правительственной связи обесточено. Слушаюсь, но в Кремле будут ждать отчета от товарища Молотова. Я лично сообщу о случившейся трагедии в Политбюро. Действуйте быстрее, Михаэль. У нас мало времени. Левая, помоги. Left, help her. Как ты, сынок? Я опять не справился. Это задание слишком тяжелое для меня. И не для тебя одного. Жуткий инцидент. Качал. Эй, не гапани. Оу. Кулар сулур дон. Oke, apa yang terjadi? Robot ini terbuat dari polimer nih kayaknya. Mirip-mirip robot ini sih yang kayak aluminium di Terminator 2 itu. Oh. Wow. Kuncinya ada di dalam dong. Terus sembunyi ya. Ngapain sih? Oh, jadi badan. Apa dia nggak cloning kah? Pakai polimer juga ya. Oh, udah nggak cloning manusia ini, cuy. Si Molotov ini ya di cloning ya. Yuk anjir. Atau dia ngambil, oh dia nge-cloning beneran.
Sekarang dia jadi itu lagi. Atau enggak ya? Jadi kah? Loh enggak cok, mati. Dihancurin badannya, tinggal tenggoraknya aja. Что? Что это было? Последняя дань усопшему. Tribute to the departed? Maksudnya gimana? Дмитрий Сергеевич! У нас проблема. Центральный узел лезет в эфир. Кто-то пытается передать информацию на запад. Кто смог подключиться к узлу? Ada menghubungi barat, ya? Мы способны только два человека. Вы и Петров? Петров погиб. Я видел его тело. Только тело? А Петров это прежде всего голова. Но тело... Tapi kepalanya gak ada, ya? Петров. Cuma Петров sama dia. Филатова. Когда твой пособник нейрохирург уровня доктора Филатовой, такое вполне возможно. Вы отследили сигнал? Петров запутывает потоки, но я уверен, он находится в одном из научных центров. Окей. Сынок, ты слышал? Найди его. Действуй. Kita mau nyari dokter siapa itu? Paltirov siapa? Oke, kita ada tugas lagi. Masih mabuk, cuk. Oke. Go up the train platform. Что это там было внизу? О чем именно вы спрашиваете? Я перебил госкомиссию. Как я выжил? Не могу ответить на этот вопрос. Вы потеряли сознание внезапно, словно вас ударили сзади. Ваше сознание отключилось, и я вместе с ним. Oh, they disabled. А что это был за монстр из красного полимера? Это нейрополимерный информационный накопитель. Нейрополимерный накопитель? И что он накапливает? Мертвые тела? Шеф сказал, что это была последняя дань усопшему. При чем здесь информация? Этот вопрос нужно задать академику Сеченову. От себя могу лишь сказать, что именно так в свое время погиб профессор Захаров. Ну, доктор Захаров, матика, я это был юга. Уверен, что полимер безвреден. Допустим. Найдите Виктора как можно скорее и вернитесь к человеку. Okay. Так будет лучше для всех. Крас. А почему этот монстр, в смысле красный нейрополимерный, кто он там? Информационный накопитель выглядит как человек. Такова была идея. Канаба бентукня, как манзия. Он пожелал, чтобы накопитель умел передвигаться самостоятельно. Зачем информационному накопителю ходить? Чтобы случайно удрал и потерялся где-нибудь вместе с важной информацией. Удирать накопитель не станет. Он предан академику Сечного изначально, как близнецы. Балерина Твинс. Когда Дмитрий Сергеевич выпускает накопитель во внешний мир, тот всегда находится рядом с ним в качестве дополнительной охраны. Чего? Охрана? Он что, тоже может нападать на людей? А как вы думаете, товарищ майор, зачем нейрополимерные субстанции, способные считанные секунды заставить себе человека, потребуются? Твою ж мать. То есть эта хрень может подойти к кому-нибудь сзади и убить мгновенно, не оставив следов? И возникает версия о том, как некто погибший без свидетелей, при загадочных обстоятельствах, поскользнулся и упал в ванну с неким никому неизвестным агрессивным полимером. Ебучий пирог. Есть над чем подумать. Окей. Академик Сеченов отправляет своих близняшек куда-нибудь по делам. Ну, например, со что хорошо. Гелла, кита рекодер. Этот красный монстр. Как вы понимаете, в отличие от вас, товарищ Штокхаузен не способен самостоятельно добраться в мутанцовское предприятие. Астрологи предсказывают неделю атомного сердца. Количество противников увеличено вдвое. Крас,
Как это сволочь я Петров может передать информацию назад? На предприятие же введен экстренный протокол. Напрямую передать что-либо Петров не сможет. Иначе давно бы уже передан. Поэтому он пытается ввести в заблуждение центральный узел управления коллективом. Это вон тот здоровенный шар, который вот чё. Петров где-то в его районе? Полагаю, да. Окей. Предатель где-то там. Экстренный протокол заблокировал всякую возможность связи Канан Киры не чуй. 26 с внешним миром. Преодолеть эту блокаду невозможно. Академия. Например, Академия Последствий. Тогда на что же он надеется? Как вы наверняка обратили внимание, из всех каналов связи с внешним миром один канал все же экстренному протоколу. Один. Засекреченная линия правительственной связи. Совершенно верно. Этот канал используется личным академиком Сеченом для связи с Кремлем. Доступа к нему более ни у кого не имеется. Ни у кого. Всем привет от бабы Зины. Смотри, когда Сала Джалан, когда уарил. Полагаю, он надеется ввести центральный узел в заблуждение, выдав себя программными средствами за академика Сечина. Вот сволочь. Так, раз. У Петрова есть реальные шансы обмануть узел? Узел же программировали не идиоты. Наверняка там предусмотрена защита. Петров – талантливый инженер-программист. Он не просто так... Петрова Садя, я как... 3826. Именно Виктор Петров. Он высорду. И крайне неэффективный протокол передачи цифровой информации по схемам. Программист-робот. Мусикня! Как именно центральный узел обменивается данными со всеми вокруг. Получается, Петров действительно может обмануть узел. Зачем товарищ Сеченов доверил эти протоколы одному единственному человеку? Потому что это временные средства. После запуска коллектива 2.0 цифровые каналы связи станут бесполезны и неактуальны. Все будет передаваться через нейрополимерные волновые колебания. Боичный код станет вредным. И программист вместе с ним. Кто-то Петров так бесится. Хочет успеть ногами, пока у него есть такая возможность. В общих чертах так оно и есть. Хотя, полагаю, у Петрова имеется именно... К черту мотива изменника Родины. Сколько у нас есть времени, чтобы ему помешать? Вести в заблуждение центральное управление коллективом есть сложнейшая задача. Чтобы добиться своего, Петрову нужно не только значительное количество времени, но и оборудование связи с узлом. И где оно есть, кроме научного центра? Только там, и на борту летающего комплекса «Человей». То есть больше нигде? Отлично. Ну все, Петров, отбегался ты, сволота предательская. О, мусик самого, мана. Эй, Храс, что изучает центр Сечина? Радиоволны, товарищ майор. Здесь есть оборудование, которое поможет Петрову вас... Передвигайтесь с осторожностью. Тогда вообще молча. Мусик, я чё? Гила. Ты посмотри, кто к нам пришел. Думал, я тебя не замечу, а собака. Как же я устал от тебя. Скинь. Товарищ майор, он где-то неподалеку. Тише. Paling ampuh memang yang ini, Cok. Wah, butuh ini. Радио ribut. Радионя nggak bisa dibunuh dong. Kita mau cari kunci dulu nih, coy.
Робот не там, вот. Чего романа не? Бак на робот, Анджер. Pasti kena bogem dong. Ah, kena kita, cok. Robot sialan. Find Petrov at the competition center. Ya salam. Ke arah mana kita? Di atas ya. Kita naik lantai 2 dulu nih. Masalahnya naik lantai 2 nya itu kekunci cuy. Надеюсь, тому, кто его придумал, повезло не меньше моего. Да, я тоже надеюсь. А вы о чем? Да, о социальном рейтинге, Нечаев. Вам-то на него плевать, мы в особой категории. А нам, обычным людям, он нужен. Особенно, если мы хотим получить... Ладно, мне некогда. Ребут банget. Бингунг это. Kita nyari kunci di mana ya? Ini di atas. Masa ini masih dikunci, cuy. Nih, yang ini masih kekunci, nggak ada kuncinya. Aduh. Apa kita terjebak di ruangan ini ya? Find Petrov Competence Channel. Thank you.
О, га, мартели. Betul, betul ribetnya. Naik lagi ya. Naik bos. Gak bisa langsung naik. Ya ada. Oh, jatuh, cuk. Ya, salam. Каждый твой шаг, Сина. Ты меня не остановишь. Что дозволено Юпитеру, не дозволено быку. Kayak kita dapat kunci ya. Find Petrov and Co. Kita masuk kembali ke dalam. Musik terus. Bangke lah. Ну что, попались, голубки? Да. Пинсан, но. Ты убил его? Виктор, хватит! Довольно смертей! Да просто вырубил! Просто вырубил! Ketangkep kita. Мэйтили не понимает, в чем вопрос. Достойно ли души смиряться под ударами судьбы? Или надо оказать сопротивление? Нет, это все неправильно. Ну, и Петров насчет еду. Я не согласен. Нет, Лариса, извини, но я тебя не понимаю. Он здесь все разнес, а ты, ты... А я врач. И сегодня погибло уже достаточно. Да, не, доктор Петров. Лариса! А это зверь! Цепной пес! По приказу Сеченова порвет кого угодно! Виктор, он прикован. Я запрограммирую лечение, мы пойдем. Куда? За нами никто не придет. А все планы на побег уничтожил этот маньяк. Я знаю, но мы что-нибудь придумаем. Сомневаюсь. Освободите меня, я обещаю, что все закончится быстро и безболезненно. Подал голос? Залаял? Видишь, он только очнулся и уже угрожает. Я хотя бы угрожаю. А скольких людей без предупреждения порубили в капусту твои роботы? 2-3 тысячи, а? Виктор тут ни при чем. Он лишь вызвал локальный сбой. Локальный сбой? Какого хрена тогда? Не блин, локальман фанкшен, катанья, ты ям помудуан. Что за бред ты несешь? Бред? В Вавилове? На ВДНХ? Здесь роботы атакуют всех без разбора, всех кроме вас.
Почему, если вы их не контролируете? А? Виктор, ты же говорил, что не имеешь никакого отношения. Конечно, не имеет. Чего он там еще успел тебе наплести, а? Виктор! Это было необходимо! Простой сбой ничего бы не изменил! Виктор! Как ты мог? А? Как я мог? Пасы? Ты же сама сказала, весь мир может погибнуть! Нет, не трогай меня! А ты действительно ей ничего не сказал? Обраменчик. Полегче. Тихо, тихо. Лариса, стой! Лариса! Да ничего тебя уже не спасет, козел. Окей. Окей, kita punya robot kecil loh. P3 вызывает Челами. Петров бежал. Снова. Нечаев, я вижу, тебе нравится за ним гоняться. Петров не должен помешать запуску нового коллектива. Найди преступника. Немедленно. Вам удалось разозлить волшебника, товарищ майор. Я уже понял. Не лезь под руку, а? Kita mau masih ngejar Petrov lagi nih, cuy. Bentar. Oke, mungkin sampai sini dulu, guys. Nanti kita lanjut lagi ya. See you next video.